Нет, мы играем прятки и тук-тук. И будем играть сейчас на Юзефа, кто будет водой. Мы не играем не по счетам, а ребята скажут, когда они закончат прятаться. Или до 30 секунд, это по согласности. Мы будем играть до 30 секунд, я считаю, или когда уже спрячетесь. Давайте, когда мы спрячемся, когда мы все спрячемся. Окей, тогда мне крикните, что мы все. Окей. Окей, сейчас играем на Юзефа. Все втроем. Вот так вот я вот тоже вот так вот. Юзефа, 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 Юзефа. Блять, надо было второе. Юзефа, Юзефа. Сбился. Короче, Глеб считает. Седай, наклоняйся вот так вот головой и считай до 30. Нет, когда мы скажем все. Адей, пошли прятаться. Нельзя вместе прятаться, так что иди куда-то, куда хочешь. Глеб, будешь подглядывать, будешь второй раз считать. Я тоже. Окей, я считаю. Да блин, Все, давайте. Я считаю. Окей, Андрей считает. Садись, садись. Нет, садись. И наклоняйся по оригинальной тактике. Руки-базуки, вот так вот, все, да. Все. А мы скажем, когда мы все. Я сейчас спрячу самую охуенную вещку в нас. Правда, с ней будет очень сложно выбраться потом. Я потом вообще буду плакать, если меня вообще хоть кто-нибудь найдет в ней. Окей, начинаем съемку. Я все! Да, мы все. Простите, не очень качественная съемка. Так что извиняйте. Все-таки мы снимаем на телефон. Так что извиняйте. Плохое предчувствие. Я много говорить не буду в этом видео, потому что мы все-таки порядки играем. Чтобы не нашли нас. Я пока сяду и буду снимать Андрея, если получится вам показать, где он. Извиняйте, не получается показать Андрея.
Извините, не получается, потому что он близко. Он близко, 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 близко. Он близко. Блин, он меня спалил, сваливаем. А блин, я так близко был. Тебе еще осталось Глеба найти. Я считаю, придется ребятам телефон отдать. Но пока я могу походить с Андреем, поискать с вами Глеба, потому что я не знаю, где он сам. Капец, не знаю, где он. Так что я его никогда в жизни не найду вообще. Но на самом деле Глеб умеет нормально прятаться. И это очень даже хорошо. Вот наш искатель приключений 3000. Если вам понравится серия пряток, нажимайте лайк или пишите комментарий, чтобы поддержать нас и чтобы мы снимали еще такие видосы. Я могу вам в следующей серии показать чеки, но если вы захотите. Мы живем в Украине и надеемся на выигрыш войны, поддерживаем ЗСУ и хочемо і стараємося розмовляти українською. Так, відклонили вже чуть-чуть від гри з вами, так що зараз буду знімати происшествия в мірі по імені Прятки. Андрій до сих пор нікого не може знайти ще, крім мене. Глеб где-то, не знаю где. Это видео. Андрей ищет. Ну, мы стараемся найти Глеба, а в следующей серии, наверное, будет продолжение.